Спорт этиханы чепдигердер өйі сананы үксеттер. Айсена, фальстарт! А, Вот это Вау! другое дело! спорт этиханы чепдигердер өйі сананы үксеттер, что значит спорт укрепляет и тело, и дух. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Айсена Барнашова, Максим Кардозу. Это дневники игр «Дети Азии». Привет, привет! Хотя мне, наверное, стоит поприветствовать вас по-якутски нерей-нергей. Ну что же, Айсена, давай не затягивать, стартуем! Стартуем! Максим, Да, хочешь поиграть в шарады? с тобой хоть в разведку. Ну, тогда слушай. Кулак, топтать, путь, учения, дао. Именно из этих слов складывается название этого вида спорта. Айсена, ну умеешь ты вести меня в ступор. Да. Ну, наверное, это что-то восточное. Да, совершенно верно. С корейского это переводится как тхэквондо. Путь ноги и кулака. Так можно истолковать философию тэквондо, самого молодого из всех корейских боевых искусств. В отличие от других единоборств, тэквондо не использует оружие. Считается, что человеческое тело само по себе очень грозное оружие. Девять стран мира, 14 команд и 88 спортсменов вступили в борьбу за медали на играх 2024 года. Визитной карточкой тэквондо являются удары в голову с большой дистанции. Они всегда очень зрелищные, хлесткие и точные. Именно за них спортсмен получает наибольшее число баллов – 5. Ну а фиксируются эти удары с помощью специальных датчиков, которые установлены здесь, в шлемах. Их каждый спортсмен надевает на голову. Один из принципов тэквондо – настойчивость. Именно она и принесла золото спортсмену из Узбекистана Бихрузу Салимову. В финальном поединке он со счетом 0-2 одержал победу над спортсменом из Азербайджана. Соперник был очень хорошим. Мои все соперники, им всем уважение. Они тоже работали, они тоже мучились, вес гоняли. Всем уважение. Кроме уважения ничего. Они самые хорошие ребята. Вот так болельщики встречали каждый точный удар Бихруза. Сам спортсмен делится, занимается тэквондо 10 лет, с 1 класса. А в этот вид спорта подтянулся за старшим братом, тоже золотым призером прошлых игр. На трибунах за юного спортсмена болел еще и отец, который специально для соревнований купил сыну белую олимпийскую форму. Надеюсь, папа со мной гордится. И также моя мама, у нее тоже работа, но сегодня она не пошла на работу, она молилась. Я так рад, что она молилась. Почему? Потому что я могу проиграть, когда она не молится. Не менее жарко и на женских коврах. Самира Мукшина, завоевавшая золото для сборной Москвы, признается, что тэквондо буквально вырастило ее тем, кем она сейчас является. Ведь это не только боевые искусства, но еще и философия. Я приехала сюда с надеждой на то, что покажу всю себя в боях. И я рада, что получилось именно так, как я хотела. Девушка одержала победу над Анастасией Смирновой из Республики Беларусь со счетом 0-2. Третье место поделили Фатима Хасанова из Азербайджана и Олеся Чаплинская из Сибирского федерального округа. Петр Васильев, Иван Сорокаумов. На протяжении 3 дней спортсмены поборются в личных и командных соревнованиях в различных стилях плавания. Баттерфляй, кроль на спине, брас, кроль на груди. Дистанция от 50 до 1500 метров. По итогам первого финального старта вольным стилем на 100 метров, заняв первые и вторые места, отличились юноши и девушки из России и Республики Беларусь. В зале царит мощная энергетика, поддержка зрителей, ну и своими первыми впечатлениями после старта с нами поделились и сами спортсмены. Понравилось все. Почти достигли, но еще все впереди. У меня 2 место, у Тимура 3 получается. Ну, соперники сильные. Было очень даже интересно. Захватывающе, я бы сказал, когда незнакомый тебе человек обгоняет тебя, который был по результатам хуже.
на секунду даже где-то. Было интересно. Среди участников присутствуют и те, кто дебютирует на играх «Дети Азии». К примеру, сборная Палестины. Главный тренер команды пловцов отмечает высокий уровень проведения и организации соревнований. В первом заплыве участники улучшили свои результаты, которые показывали в Палестине. Большое спасибо России за такую возможность, за приглашение принять участие. К сожалению, мы смогли лишь повысить наши результаты, но это наш первый шаг. Четвертый день соревнований – настоящая интрига для болельщиков и самих спортсменов. В этом году в плавание добавили новый вид соревнований – эстафета дружбы. Будут сформированы команды, каждый участник которой будет плыть в одном из 4 стилей плавания. Будут сформированы команды с разных команд. То есть никто на данный момент сейчас еще даже не знает, какие представители каких государств будут в одной команде участвовать. Эстафета будет комплектоваться с помощью жеребьевки. Но самое главное – это праздник победы, праздник дружбы между нашими народами. Ожидание эстафеты с новым названием подогревает интерес всех делегаций. Участники искренне заинтересованы, как это будет на практике. Как и прежде, игры «Дети Азии» – это не только соревнования, но и знакомство, общение и дружба подрастающего поколения спортсменов из разных государств. Марферина Алексеева, Ринат Нахиев. Максим, возвращаясь к видам спорта, которые зародились в России, а ведь художественная гимнастика тоже появилась в нашей стране. Айсена, если честно, я очень удивлен этому факту. Да, активное становление и развитие этого вида спорта приходится на 40-е, 50-е годы, а вот в 60-е к нашим красавицам на ковре уже присоединился весь мир. Сегодня художественная гимнастика – это один из самых популярных видов спорта. И на чемпионате мира за медали борются представительницы уже больше полусотни стран. Девочки поддерживают друг друга и настраивают себя на выступление. Одна за другой на помост выходили 10 команд. Из Казахстана, Белоруссии, Киргизии, Узбекистана, гимнастки из Урала, Сибири, Дальнего Востока и хозяева ковра – 2 команды из Якутии. Итак, на ковре лидер соревнований – сборная Беларуси. Сборная Беларуси привезла первый состав. На играх БРИКС в Казани недавно гимнастки завоевали серебро. Ну а в Токио именно команда Беларуси выиграла золото Олимпиады. Надо отметить, подрастает сильная замена, будущая элита художественной гимнастики. У команды свой стиль и почерк, связки сложных элементов, синхронность, грациозность и высокий уровень техники. Хотя команда была сформирована относительно недавно. Нас собрали полгода назад. Ну, и по ощущениям, мы недавно сплотились и стали настоящей командой. Проходили сборы, отбиралась команда, и также мы выступали на многих этапах Небесной Грации, где тоже также отбирались на БРИКС и Дети Азии. Болельщики очень хорошие, за нас пришли болеть другие виды спорта. Зал тут атмосферный, здесь в принципе удобно, то, что расписаны ковры, все по времени. Выступили очень хорошо, мы сами довольны, тренер доволен, у нас все получилось. Вслед за участницами из Беларуси идут сибирячки. Омская школа художественной гимнастики традиционно сильная, одна из лидеров страны. Юным гимнасткам есть на кого равняться. Омск славится олимпийскими чемпионками Ксенией Дудкиной, Ириной Чащиной, Евгенией Ханаевой и другими художницами. Тренировались, приехали сюда, тут очень хорошая атмосфера, все так оборудовано, все хорошие помощники, которые помогают нам. Это очень крупный международный турнир, и мы очень рады, что приехали сюда. Это, так сказать, такой шанс, думаю, бывает раз в жизни. Для нас это как Олимпийские игры, поскольку проходят раз в 4 года. Победители выявляются по сумме 2 видов. Это упражнения с обручами и с 5 парами булав. Судьи оценивают технику, артистизм, синхронность, сложность хореографии, эффектность элементов.
Все команды, которые приехали на эти соревнования, очень серьезно подготовились, потому что считают этот турнир один из знаковых турниров года. Команды очень сильные, особенно те, которые боролись за призовые места, потому что все команды имеют высокую сложность, высокий артистический уровень. Первая команда из Якутии, изображая мамонта, сразу же окутала дыханием севера, аутентичностью и национальными мотивами. Все это подчеркивал костюм с оленями и многоцветным небесным сиянием. Программу поставила одна из лучших хореографов страны Ирина Зиновка. Болельщики бурно поддерживали участниц, создавая особую атмосферу на трибунах Дахсуна. Я всем девочкам сделала баннеры и сборницам, и нашим девочкам из Якутии. По итогам многоборья лидирует Беларусь. На втором месте Сибирь, на третьем Урал. Лучшие 8 команд и 8 личниц пройдут финальную часть игр и разыграют медали уже в отдельных видах. Евгения Егорова, Виктор Олесов. Теннисисты из 9 стран мира борются за медали на играх «Дети Азии». Свои сборные выставили Палестина, Азербайджан, Сирия, Казахстан, Кыргызстан, Беларусь, Лаос и Китай. Настольный теннис, кстати, одна из самых подвижных дисциплин. Спортсмену нет, приходится не только следить за постоянно перемещающимся мячом, но еще и перемещаться самому. Ученые подсчитали, что за один такой матч спортсмен пробегает, если так можно сказать, от 3 до 7 километров. Ну а энергии тратит, как на баскетболе. Этот вид спорта особо популярен именно на азиатском континенте, где мировыми лидерами считаются китайские спортсмены. Поднебесная привезла на игры 2 спортсменов, которые сразятся за медали в одиночном и парном разрядах. Как признается тренер спортсменок, в Китае настольным теннисом занимаются десятки миллионов людей, а сам вид спорта считается национальным. В Китае есть очень много хороших условий для того, чтобы заниматься этим видом спорта, развиваться, повышать свой уровень. Мы любим говорить, что если ты начал играть в настольный теннис, то он останется с тобой до старости. За звание первой ракетки игр сражается и сборная Лаоса. Этот вид спорта в стране миллиона слонов стал популярным сравнительно недавно, однако уже притягивает спортсменов самых юных возрастов. Например, члены сборной начали увлекаться им еще в школе. Я играю, чтобы развивать этот вид спорта в своей стране. В общем, занимаюсь всего 6 месяцев. Очень нравится этот вид спорта своей подвижностью. По современным международным правилам, каждая партия продолжается до 11 очков. В одиночном парном и смешанном парном разрядах спортсмены разыграют 5 комплектов медалей. Петр Васильев, Георгий Григорьев. Игровые тренировки никогда не научат вас играть в волейбол, потому что здесь важна техника. Одно из самых главных – это уметь принимать мяч. Ну и, конечно, не забывать про силовые упражнения на ноги, потому что, как говорят тренеры, это является самой важной частью тела, требующей тренировок. На тренировочном поле многофункционального спортивного зала Чипчал разгораются настоящие баталии. Сборная команда Узбекистана и Сибирского федерального округа оттачивают каждый элемент игры. По словам главного тренера, важное место в тренировочном процессе занимает силовые упражнения на ноги. Тренируемся на это, потому что у нас вот прыжки не так же, как другой команды. На основной силе даем упражнения на ногу. Ноги и руки, чтобы сильно было. Мощные подачи, приемы и непроходимые блоки. Все это результат кропотливого труда и непрерывной работы над собой. Мы очень хорошо тренировались. Большая нагрузка у нас была на ноги. Мы работали больше на скорость, на физику.
С мячами мы тоже работали, но для меня самое сложное это была скорость, так как высоким не слишком легко дается скорость, поэтому вот меня учили быстро бегать, все хорошо, ничего не страшно, верим, будем стараться выигрывать все команды. Но несмотря на все упорные тренировки и боевой дух к победе, команды уверены, что впереди их ждут сильные соперники. Тренеры особенно выделяют некоторые страны, которые славятся своим высоким уровнем подготовки. Ну, конечно, основной соперник сейчас в России. Ну, Китай тоже сейчас в последнее время уже девочка сильнее. Ну, в мире есть вот Россия, Бразилия и Китай самые сильные команды. И, конечно, там Япония тоже иногда вот бывает. Сильнейших соперников много. Здесь приехали национальные команды, команды Беларуси, команды Китая. Предполагаем, очень сильные соперники. Команда Казахстана очень сильная. Мы в международных соревнованиях не участвовали, поэтому более точно просто. Челябинская команда очень сильная. Про остальных соперников трудно сказать что-либо. Но все достойные соперники, все настроены на эти соревнования с максимальной отдачей. Поэтому будет жарко в Якутии. Каждая тренировка для спортсменов – это шанс стать лучше, научиться новым тактикам и техникам и показать себя с лучшей стороны. Команды полны решимости и амбиций. Их усердие точно не останется незамеченным, ведь впереди их ждут блестящие победы и завоеванные медали. Дарья Короленкова, Георгий Григорьев. Таковы были итоги этого дня. Кто-то поднялся по турнирной таблице, но все может измениться в любой момент. На этом выпуск дневников игр «Дети Азии» подходит к концу. Мы прощаемся с вами, дорогие наши телезрители. Но следите за нами каждый день и будьте в курсе самых интересных событий. Пока! Пока!